Друзья, всем здорово! Сегодня такую тему подниму. В общем, не так давно у меня что-то застучало в передней подвеске. Ну, прям вообще, как будто выхлопная труба или гофра порвалась, но при этом звука порванной гофры не было, выхлопа такого, чтобы там она дудела прям вовсю или что-то еще там, типа пердела, что ли. Но звук был жесткий, особенно на кочках, вот там, либо поворачиваешь, раскачка, когда машина небольшая идет. В общем, было принято решение заехать на вибростенд. Вот. Но я перед этим, конечно, попытки делал покачать машину, там что-то самому там выявить. Как бы небольшой такой, где-то откуда-то доносился, небольшой такой стучок. Я подумал, наверное, стойка стабилизатора. Думаю, ладно, вдруг что-то еще там более серьезное. Заехал на вибростенд. Ребята посмотрели, вибростендом проверили. Говорю, да нет, ходовка, все в порядке, все нормально. Вот. Ну, у них, получается, вибростенд только под колесами, вот эти платформы двигались вперед-назад и влево-вправо. А вверх-вниз у них такой нету функции. В общем, потом машину скатили. Пришлось одному, короче, работнику, мастеру, под машину залезть. Мы передними колесами наехали на бруски, чтобы ему там удобно было рассматривать. В общем, покачали, посмотрели. И он обнаружил, что с левой стороны, с правой стороны стойка стабилизатора немножко какой-то такой, как типа не хруст, но что-то издавало. При всем при этом, в общем, уже такого стука не было, как на ходу. На ходу больше стук шел. Ну и обнаружил, что там один пыльник, короче, на стойке стабилизатора был порван снизу. Так, немножко, что надорван. Ну и все, в общем. Примерно я понял, что стойки стабилизатора точно нужно поменять, в любом случае. Потому что там пыльник порван, это уже однозначно. И сегодня буквально я, короче, уделил этому где-то около часа времени. У меня были в запасе стойки стабилизатора. Вот, я снял левую стойку. Ну, там пыльники, в принципе, в порядке. Но эти, шарниры уже как бы ходили. Легко можно было рукой вверх-вниз, туда-сюда, короче, их шатать. Но когда я снял правую стойку стабилизатора, то там вообще атас. Вот. Там шарниры туда-сюда ходили легко, вообще легко. И на верхнем, и на нижнем там пыльнике, короче. И на верхнем, и на нижнем. Ну, верхние пыльники, короче, они были в трещинах, порваны. Ну, и все, короче, стало на свои места. Заменил стойки стабилизатора, поставил. Вот, проехался, и все, тишина. Вообще тишина. Прям непривычно, огонь. Так что ну, поделился с вами моей такой небольшой историей. Также прилагаю видео, как вообще эти стуки проявляли себя. Правда, снимал с салона, но их слышно. Они такие прям неприятные. Я думал, что что-то там будет даже серьезнее. Но посмотрите, может кто-то для себя на заметку возьмет. Вот. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Будут еще интересные видео. Всем добра, удачи!